Всем привет! Вы на канале Обзор от Егора. И сегодня у нас пищалка. И я катался на велике, катался, и потом звонок сломался. Кирдык, да? Да, звонок кирдык. И что ты заказал вместо звонка? Такую вот интересную пищалку. Пищалка, доставайся. Ух ты, что же она делает у нас? Попробуем. Ага, ничего не делает, потому что надо вставить? Батарейки. Чтобы вставить батарейки, давай покажи, что там надо открутить или что сделать. Не знаешь? Давай я поближе покажу. Друзья, вот такая вот милицейская пищалка получается, да? Полицейская. Полицейская. И пульт управления. Аж 4 звука издает. А ты откуда знаешь? 4 кнопочки. А, ты думаешь? Ну давай вставим батарейки. Откроем такую пищалку, и чтобы посмотреть, какие батарейки нужны ставить туда. Винтики, да, надо открутить? Да. Мне, если честно, показалось, что винчики не раскручиваются. А раскручиваются? Да. У нас магнитная отвертка. Хорошо, давай второй. Первый есть. Один есть. Второй. Получается? О, есть. Снимай крышку. Снимайся. Так. Ух ты. Сколько светодиодов у нас? А ну посчитай. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. Вставляем батарейки и соблюдаем полярность. А, Батарейки у нас какие? пальчиковый. Пальчиковые. А куда их вставлять? Ну, туда правильно вставляешь. Ну вот, мы проверим, чтобы в следующий раз не откручивать. Правильно ли мы вставили батарейки? Да, ну давай. Первый. Ого, какая громкая. Давай. Ну давай А мне закручивай. понравилось вот это. Ну очень громко. Да, очень. Давай, держи, закручивай. А как же ее крепить к велосипеду? Вот эти винтики, чтобы крепить. Ага, на руль, да? Да. Вот Ну да. это с другой стороны, а это с... Хорошо, давай закручивай, будем крепить ее к велосипеду. Мы почти закрутили. Ага. И скоро будем прикреплять. Так ты покажи, как же она светится, что она делает. То есть она такая, как маячок, да, милицейский? Да. Ну нажимай. Покажи, как оно... Давай. Орёт. Ну-ка, Давай. еще раз. Ты ближе ее к камере, не на себя, а вот, да, вот так вот. Вот так вот она. Давай. Давай крепить. Ну вот, мы прикрутили мигалку Куда? к велосипеду. Ну хорошо. На руль мы что повесили? Где наше управление? Вот. Это вот. Управление и сама мигалка. Ну давай. Давай я выключу свет, мы покажем, насколько оно ярко ночью. Найдешь кнопки? Давайте же протестируем.
тестируем. Все режимы, да? Да. И последний. Как стробоскоп у машин, да? Ох и громкая. Ну что, ты доволен? Да. Давай 5. Я вам советую купить такое, чтобы люди понимали, что вы едете сзади. И чтобы вы их не задавили, либо они не на вас, да, не попали. Как ты им будешь делать? Друзья, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Вы были? На канале обзоры от Егора. Пока-пока.